Добрый день, меня зовут Збруева Яна. Я менеджер центрального московского салона компании «Домотехника» по адресу Причистинская набережная, дом 17. В данном видеообзоре я хотела бы рассказать вам об уникальной продукции испанского производителя каминов Трафарарт. Свою историю компания Трафарарт начала в 1950 году с изготовления кованых каминных наборов и светильников. На сегодняшний день Трафарарт является уникальным производителем каминов в стиле хай-тек, производящихся на автоматизированном оборудовании с использованием материалов самого высокого качества. Представляю вашему вниманию один из каминов компании Трафарарт «Диамант». «Диамант» – камин цилиндрической формы, подойдет для абсолютно любого помещения, будь то квартира или загородный дом. Давайте поподробнее рассмотрим характеристики этого камина. Корпус камина выполнен из блестящей нержавеющей стали. Стоит отметить, что в соответствии с вашими пожеланиями или дизайн-проектом камин можно изготовить в любом цвете RAL-палитры. Предлагаю более подробно остановиться на топочной камере этого камина. Топка камина выполнена из высококачественной стали горячего проката и оснащена витрокерамическим стеклом толщиной 5 мм. Такое стекло выдерживает температуру до 600 градусов. Обратите внимание, камин остеклен со всех сторон. Благодаря этому вы сможете любоваться пламенем огня из любой точки вашего помещения. Дверцы камина расположены друг напротив друга. Ручки не нагреваются. Наши клиенты часто интересуются, возможно ли установить камин «Диамант» без стекла. Безусловно, в процессе горения дым не будет попадать в помещение, а будет уходить в дымоход. Таким образом, вы сможете наслаждаться открытым пламенем без неприятных последствий. Кстати, если вы не хотите устанавливать дымоход, камин может быть изготовлен со специальной встроенной биоэтаноловой горелкой. Биоэтанол абсолютно безвреден, так как производится в результате брожения растительного сырья. Вы просто заливаете биоэтанол в специальную емкость, поджигаете и получаете настоящий красивый огонь. Ну а если вы решили установить камин на дровах, вы сможете не только отопить помещение, но и благодаря удобной регулировке подачи воздуха на горение приготовить вкусную и полезную пищу. Кстати, в нашем салоне вы можете приобрести специальные решетки и шампуры. Подведем итог. Камин «Диамант» может быть изготовлен в любом цвете, любой высоты, может гореть как на дровах, так и на биоэтаноле. Для удобства своих клиентов компания Трафарарт предлагает к данной модели несколько вариантов адаптированных дровников и столиков различной формы. Подобрать и приобрести камин, подходящий именно для вашего дома, вы можете, обратившись в салон компании «Домотехника» по адресу Причистинская набережная, дом 17. Опытные менеджеры помогут выбрать камин вашей мечты. Подписывайтесь на наш канал в YouTube и соцсетях, следите за нашими видеообзорами, ставьте лайки. Ждем вас в нашем салоне.